Продолжается рабочая поездка главы Башкортостана Ради Хабирова по Туймазинскому району, и мы отправляемся на новый мусоросортировочный комплекс. Мусоросортировочный комплекс в Туймазах в рамках своей инвестиционной программы построил региональный оператор компания «Экология Т». В мусоросортировочном комплексе уже провели пусконаладочные работы, оформляет разрешительную документацию и лицензию для такого вида деятельности. С запуском объекта вторичное сырье из мусора удастся извлекать максимально. И то, что мусоросортировочный комплекс расположен на смежной территории с Туймазинским полигоном, удешевит процесс логистики. Эльдар, привет. Владимир Аркадьевич, я с Невского конгресса прилетел сюда. Да? Давайте, да. Отлично. Геннадий, здрасте. Руслан Губайдуллин. Владимир Фаридович, это наш инвестпроект, который мы ведем с 2019 года. Мусоросортировочный комплекс мощностью 100 тысяч тонн отходов в год. Будет принимать отходы с Туймазинского района. И также планируются отходы с Бакалинского, Шаранского, Чекмагушевского района. Но они уже будут сюда поступать подготовленные. Мы там строим мусоросортировочные станции, которые будут позволять разделять на две фракции. Мелкая фракция будет оставаться там, на сельских полигонах, но это тоже продлит срок службы сельских полигонов. А крупная подготовленная фракция туда будет поступать на глубокую сортировку. Ну и тем самым мы продлеваем срок службы полигонов. А это что? Это, Ради Фаридович, это полигон, Туймазинский полигон. Сейчас эксплуатируется в первую очередь строительство, в второй очереди строится второй участок складирования, в второй очереди. Это то по концессии, как вот то, что мы договорились. Да, это у нас с Туймазинским районом заключено конституционное соглашение, совместное строительство. Мы запускаем сейчас проект по сбору органической фракции отходов от населения. Будем ставить дополнительные коричневые контейнера, куда только будут выбрасываться органические отходы. Это позволит оторвать от основной массы мусора органическую фракцию. Оставшаяся часть мусора будет более глубокой переработке подвергаться. Почему? Потому что мы возьмем ведро, нальем стакан чая, перемешаем и возьмем сухое ведро, пересыпем. То есть в сухом мусоре гораздо больше можно извлечь и переработать, чем уже в мокром. Именно органические отходы превращают полигоны в биологические реакторы с фильтратом, с свалочным газом. Это европейский подход. Убрать влажность в компостировании, да? В этом направлении как раз идти. У нас 17 миллионов тонн органики образуется по Российской Федерации. Вы технику купили, да? Да, это техника. А сколько купили? Мы купили порядка 50 единиц техники. У нас в зоне используется 87 единиц. Вот пришел мусор, да? Да, это вот наш, грубо говоря, первый мусор на этом комплексе. Дальше этот мусор сейчас по конвейерам будет поступать на предсортировку. 2020 год пандемийный изменил морфологию мусора в стране. Количество пластика увеличилось на 10% в ведре. Из-за онлайн-доставки большого количества упаковки. Соответственно, это дополнительная история для переработчиков. Раньше его было меньше. Ничего с этим не сделаешь. Это мы чуть позже, сейчас, чтобы демонстрационно вытолкнем, а потом переработаем. Смотрите, действительно пластика очень много, да? Но это же золотое дно в некотором смысле пластик. Да. Если его нормально почистить, порубить, подготовить. Ради Фаридович, для правды, это у нас из контейнеров раздельного сбора. 3 года назад мы собирали раз в 2 месяца контейнер. Сейчас мы еженедельно и порой чаще вывозим. Вторичное сырье, но население очень хорошо подключилось к этому процессу и готово. Этот сейчас сбрасывает, и лента пошла. Да, сейчас вот начнется процесс. Это все без ручного труда? Нет, здесь... Там вот ручной труд, да? Да, здесь предсортировка, здесь извлекается стекло, здесь извлекаются крупные фракции картона. Потом отходы поступают на грохот, то есть отсыпается мелкая фракция, крупная фракция идет уже потом на основную сортировку, и также она досортировывается. Автоматические комплексы, Ради Фаридович, для правды, это для городов-миллионников. Давай поднимемся, я ни разу не смотрел. Это такой оптимальный для небольшого комплекса, оптимальный. Ради Фаридович, вы нарушаете планы опять протокола, не собирались ведь подниматься. Мне любопытно посмотреть, как это работает. Я, понятно, видел видео, а как вживую работает.
Здравствуйте. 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 А вот получается, вот стекло идет. Ну, тут получается, поступает с приемной площадки материал, непосредственно сортировочный конвейер, и скидываются здесь по видам. Здесь вот, например, скидывают стекло коричневое, там будут скидывать стекло зеленое. Потом это поступает вот роторный сепаратор. Вот пошел ценное вторичное сырье, такая бутылка. Это туда картон пошел, да? Да, туда картон, здесь стекло. А это бутылка. это она улетает. Бутылка идет туда дальше, она проходит через роторный сепаратор, и там основная линия сортировки. Здесь предварительная, то есть здесь крупное и стекло. Если здесь мы не отберем стекло, то на волос оно побьется, его будет неудобно выбирать. Очень важно, получается, стекло выбрать. Да, вот здесь на предварительной сортировке очень важно. Потому что дальше мы выбираем органику. Для чего это сделано? Чтобы на основной линии сортировки люди не соприкасались с органическими отходами. Ну, чтобы и запах и так далее, чтобы у них условия труда были гораздо комфортнее. Ну и плюс органические отходы выбираются для дальнейшего компостирования. Спасибо. Пойдем. Непосредственно весь блок управления комплексом. То есть там, где мы были с вами, на приемной площадке. Потом вот этот участок предварительной сортировки. Здесь отсев мелкой фракции. Мелкая фракция идет сюда. Здесь магнитный сепаратор. Вот этот зеленый контейнер для металла, то, что я вам говорил. А вот это реверсивный транспортер для того, чтобы не останавливать комплекс в процессе его работы. И после того, как мы отобрали органическую фракцию, вот это основная линия сортировки, в которой люди как раз стоят. А вот та выбирают. фракция, которая идет на захоронение, она потом прессуется или как? Ну, в нашем случае пока не прессуется. Просто вы там потом укатываете. Да, Ради Фаридович, мы можем его доукомплектовать прессом. Вообще комплекс, и почему такое высокое здание, она позволяет себе модернизировать. Но этот комплекс, то есть, работает только на уже отсортированный мусор. Нет, это То полностью... есть он и с органикой примет, да? Да, и вот как раз органическая фракция в основном отсеется на грохоте. И потом она идет куда, органическая фракция? Органическая захоронение? пока на захоронение. А вот это куда идет у вас? Это идет, ну... Это уже деньги. Это уже деньги, это картон, который идет на картонно-бумажный комбинат Таймазов. А вот это вот куда идет? Оно тоже упаковывается. Оно куда идет? Ради Фаридович, на вторсырье вообще проблем нет. Серьезно, Спрос да? большой. Да. Летает? Да. То есть бумага сейчас подорожала, бумага тоже идет порядка 20-22 рублей. Да, пока со сбытом вообще проблем нет вторичного сырья. Не хватает. А вы куда отправляете ПЭТ? ПЭТ у нас уходит и в Уфу, там перегруз идет, уходит в Нижний Новгород. Они перегружают. На Нижнем Новгороде начали переработку, да, открыли тоже производство. Ну, то есть это зависит от того, сколько они за сколько будут брать, да? Да, да. Это единственный автомат российский, который уличного исполнения, полностью автоматизирован. Планируем ставить уж на какой-то площадке охраняемой. А как работает он? Далее Штрих-кодом. штрих-кодом нужно отсканировать. Вот этот штрих-код. Да. Сдаете бутылку, Ради Фаридович? Заработать, кстати. Вот. Можно еще один. А это баллы набирают, да? Да. То есть за каждую данную бутылку или банку можно получить бонусы, баллы. Зачем? Сейчас вот распечатать чек. Сейчас он закроется. Мы нажмем распечатать купон. Пожалуйста, здесь указано количество тары, которые вы сдали. А в дальнейшем уже все уйдет на переработку. Как это конвертировать в деньги? Конвертировать деньги, то есть там есть несколько вариантов. Мы на сегодняшний день прорабатываем с местной сетью апельсины. Здесь у нас в Бакалинском, Белебеевском, Туймазинском, Октябрьском представлены. И чтобы люди получали там скидку. Второй вариант еще люди могут получать скидку при оплате за услуги за обращение стыковок. Ну да, это естественнее. Вот, смотрите, Ради Фаридович, вот такие бурты строятся, закрываются специальным материалом, и в течение 2 недель уже превращается в почвовый грунт, который можно будет использовать. То есть это та же самая щепа и та же органическая фракция чистая, без мусоровозов. То, что идет через мусоровозы, это только компост, техногрунт, который можно использовать для
изоляция. Отсыпки, ага. А здесь мы можем уже не закапать. И, понимаете, она составляет от 30 до 50%. То есть это высокий показатель переработки отходов, что требует... Ну, вы как, может, на инвестчас ко мне, как С хотите? удовольствием. Самое главное, у нас национальная цель президента – сокращение полигонного захоронения в 2 раза. Пусть они подготовятся там через пару недель на инвестчас. Конечно. Чтоб сразу сделали. Придете? Да? Да, Там мне проще, всем команды раздали и все пошло. Ладно, все, молодцы, поздравляю. Поздравляем вас с современным объектом. Да, молодцы. Молодцы. Спасибо. Нам бы в других частях республики построить. Будем строить, Белебей будем строить. Я имею в виду юг, север. Ратифович, а с чем предприниматели к вам обратились? Вы на инвестчас У позвали. них был инвестчас как раз по строительству этого цеха. Мы их вот сопровождали в рамках нашего комитета. Видите, они уже запустили. Сегодня мы с вами все вместе смотрели. Они уже выходят следующим инвестпроектом. Видите, вот еще им землю надо дать. Вот всех тех, кто у нас шевелится, двигается, всех будем поддерживать. Ну, вот 2,5 года уже вы поручили Андрею Геннадьевичу. Андрей Геннадьевич нас держит в тонусе. Каждые 8 часов утра Андрей Каждый Геннадьевич понедельник. держит в тонусе глав. Но вот по мусорной реформе, на самом деле, ведь проблемы двигаются. На самом деле Конечно, двигаются. проблемы. Экология – это одна из лучших компаний. 2 у нас. года назад. Лучшая. 2 года назад у нас не было практически нормальных контейнерных площадок. Раз. Не было машин новых. В деревнях появляются новые машины. Не было самой инфраструктуры, не было всей механики, инженерии и всех графиков. А мы сейчас дошли до того, что у нас фото-видеофиксация идет сброса мусора и уборки мусора. Это революционный был шаг. У нас мы всегда отставали только на одном. Да? Мы на полигонах отставали. И то не здесь хорошо. На юге у нас проблемы существуют. Спасибо. Спасибо.